Чем сегодня поговорим? Во-первых, микросервисы же не существуют как-то изолированно от всего остального. Нужно сперва посмотреть, что такое монолит, и будем немножечко противопоставлять монолит микросервисам. Рассмотрим сперва плюсы и минусы монолита, когда его стоит применять, когда не стоит. Потом поговорим о том, почему большинство компаний отказывается от монолита. Плюсы рассмотрим микросервисов, что это вообще такое. Ну и поглядим, как пишут микросервисы в бигтех-компаниях, с какими сложностями сталкиваются и как их решают. Так, насчет вопросов в чате я периодически буду прерываться по ходу своего повествования и почитывать. Но если что-то там упущу, в конце обязательно мы с вами еще побеседуем. Поехали. У нас, в общем, сторителлинг следующий. У нас есть код. Это реально мой кот, если кто не знает, его зовут Коткинс. И он однажды задумался, говорит, ну, самолеты же крутая вещь, крутой транспорт. Нужно организовать свой сервис по поиску дешевых авиабилетов. Он, очевидно, вдохновился чем-то, ну, видимо, летел с кем-то в одном салоне. Но он говорит, короче, все, буду делать сайт, лучший в своем роде для кошек, очевидно, да. Кошки тоже должны перелетать. А то знаете, как это бывает? Ну, ужас. Пока кота перевезешь на самолете, все деньги потратишь. А он говорит, все, будем делать дешевые авиабилеты. И это было начало пути. Он такой, ну, все, значит, собрался, он говорит, надо сайт, значит, ну, что, задизайнили сайт Aviacats, поиск дешевых авиабилетов, очевидно. Вот, купил сервачок, купил еще сервачок под базу данных, и такой говорит, ну, все, в принципе, норм, на одном серваке все развернули, базу сходили, ну, в целом-то что, ну, сервисы вроде так строятся, он все-таки в свое время веб-мастером был, кот-то наш, так что все по канону. Далее, в общем... Я купил сервер, Да, сервер он купил именно там. В общем, картина, ну, схема всего вот этого продукта выглядит примерно так. Что есть какие-то клиенты, браузер, там, мобилки, они там через DNS ходят в наш веб-сервак, ну, и тот еще базу читает. Все максимально просто и прозаично. И код, значит, сразу выделил плюсы у такого решения. Он, по сути, классическое монолитное приложение сделал. Во-первых, простота разработки. Ну, типа, не нужно же париться. Просто сделал там в одном репозитории, что-то кода набросал, все это задеплоилось как один сервис, не нужно там миллиард каких-то настроек делать. Легко, в принципе, вносить радикальные изменения, потому что, ну, а что, все под рукой, все в одном репозитории, опять же, все связано. Если что-то хочешь поменять, все взял, переписал. Тестировать, опять же, несложно. А что, юнитами покрыл, весь код рядом, никакого сетевого взаимодействия нет. Деплоить тоже, я уже упомянул, что на изи. Да и масштабировать проще, чем в магаз сходить. Ну а что, купил несколько плашек оперативки, засунул в сервак, да и готово. Но все эти пункты, они работают в таком ключе лишь до поры до времени. И тут вот какая штука. Код, значит, запустил свой проект, ну и, в общем-то, у него тут котята спрашивают, а не подскажете, где самые дешевые авиабилеты? Кстати, вот напишите-ка в чат, где дешевые самые дешевые авиабилеты. Я вначале, между прочим, упомянул. Ну и, в общем, все, попер трафик. А он такой говорит, все, кайф. Сервис начинает пользоваться популярностью. И вот одним вечерком он лежит на кровати, такой кайфует, говорит, все, бизнес в гору пошел, классно, заказы прут, сервис растет. Но неожиданно он понимает, что клиентов стало слишком много, и сервис перестал справляться. И это было начало микросервисной эры. Он начал задумываться, ну, что же делать-то, блин? Как проблему-то решать? Сервера там плавятся просто буквально от наплыва вот этих вот котят, сгенерированных нейросетью. Как ты так спалил? Из-за того, что они там не до конца сгенерировались? Он просто мне тут до этого сказал, что все видел. И, значит, тут как раз-таки и всплыли минусы монолита. Разработка начинает замедляться по мере развития проекта, потому что чем больше кода в одном репозитории, тем сложнее IDE справляться, чтобы его как-то там индексировать. Понятное дело, что современные IDE там тоже пытаются под это подстраиваться и всякое такое, но так было не всегда, да и опять же не во всех случаях там они нормально могут все это обработать. Помню, в свое время какой-то монолит открывал в IDE, ну, в общем, умерла IDE у меня после этого, было грустно. Но это были плюсы. Вот. Потом большой time to market, то есть время доставки фичи до прода, потому что если система гигантская,
и мы в ней какое-то изменение вносим, то, получается, нам нужно опять всю систему проверять, а это даже банально тесты запустить, это долго может работать. Потом это деплоится все долго, потому что все весит хрен знает сколько, пока там какие-нибудь образы соберутся, виртуалки раскатятся. Ужас. Масштабирование тоже с трудом возникает, потому что монолит из каких-нибудь модулей состоит, и не каждый модуль равноценен своей нагрузке. Ну, то есть, условно говоря, какая-нибудь витрина, очевидно, трафика больше принимает, чем какой-нибудь платежный модуль, потому что смотрят гораздо чаще, чем покупают. Вот. И хотелось бы как-то изолированно их масштабировать, потому что иначе мы просто в никуда начинаем эти плашки кидать. Надежность приложения страдает, потому что монолиты, они, ну, как бы, если упал, то упало все. Упала вся система. Ну, не знаю, ошибка произошла, опять же, в платежном модуле, а упал весь сайт. Ну, такое себе перспектива, да. Вот. Ну и тут, опять же, начинают играть в сторону того, что если монолиты, то, скорее всего, в какой-то момент его написали, дальше его было сложно распиливать, и постепенно стек, на котором он был написан, начинает устаревать, потому что чем он больше, тем сложнее что-либо изменить, поскольку все друг за друга завязано. То есть сложно взять какой-нибудь монолит на, не знаю, на PHP и такие, а вот давайте вот тут кусочек подправим, его на Go перепишем. Так, ну, это же кусок-то монолитный, и там уже тогда распиливать как-то его надо хитрить на какие-то составные блоки. Вот. Плюс ко всему, еще мы упираемся в масштабировании в том, что вот он как раз к нему пришло до хрена клиентов, и вот эта логика, да, что типа сейчас мы оперативы-то накинем, но есть и физический предел накидывания в какой-то конкретный сервер оперативной памяти. Ну, то есть там больше каких-то там терабайтов с лишним, каких-то, ну, там, не знаю, я не помню, у Амазона какая-то была сервер, что-то 192, что ли, терабайта оперативки. Ну, короче, там предел есть. Да и плюс ко всему, каждый шаг в масштабировании такого рода, он существенно дороже предыдущего. И дешевле, я не знаю, найти несколько, ну, простецких железок и их как-то юзать, чем одну здоровую и крутую. Ну, в общем-то, он сидит такой, понял все эти минусы, и тут на него, значит, мир микросервисов начинает падать. Какие-то вот эти докеры, хотя он, казалось бы, с авиапромышленностью связан, причем здесь порт. Про DevOps что-то услышал, всякие там continuous integration, continuous delivery, что это вообще такое непонятное. Вот. И, в общем-то, ему тут тоже показали, что вот прикинь, оказывается, можно весь твой функционал делить на составные модули. Ну, в данном случае тут просто как пример представлено, что он поделил, не знаю, order сервис вынес как отдельный, то есть что-то работа с заказами, payment сервис, работа с оплатами и notification сервис какой-нибудь. И вот они как бы изолированно существуют друг от друга, по сети общаются там как-то, ну, неважно как, будь то брокеры сообщения или какие-то синхронные протоколы данных. Но фишка состоит в том, что мы можем независимо эти модули развивать, развертывать, тестировать. И прикольно то, что команды тоже будут изолированы в своей работе. То есть у нас есть команда, которая занимается сервисом заказов, она только им и занимается. Понятное дело, есть какие-то смежные интеграции, но при этом всем они сконцентрированы на этом продукте. И когда они что-то ломают в своем сервисе, это не затрагивает напрямую другие сервисы. И это неоспоримый плюс, конечно. Так и рабочий коллектив проще поделить, зоны ответственности более понятные, и за счет этого и скорость разработки увеличивается, поскольку и тестировать тут тоже не нужно миллион лет, проверяя весь функционал. Функционала меньше, банально. Значит, плюсы какие микросервисов он понял из всего этого описания. Плюсы следующие. Как бы я уже и говорил, да, еще разочек повторим, CI/CD сложных приложений, ну, он проще, просто кода меньше, оно собирается, докер-контейнеры какие-нибудь там побыстрее, потом сервисы получаются небольшие, и развивать их тоже проще, потому что, ну, вносить какие-то изменения в код, который там переплетен всякими зависимостями, существенно сложнее. Сервисы деплоятся независимо друг от друга, сервисы масштабируются независимо друг от друга, тоже немаловажный аспект, поскольку, как я уже говорил, ну, например, на тот же сервис, который за витрину отвечает, его можно там, не знаю, заскейлить, чтобы он там, и под него было выделено оперативы условно 10 гигабайт, а под сервис заказов 1 гигабайт, потому что ему больше не надо. Ну, классно же. Ну, автономность команд, я уже упоминал, да. Ну и большие возможности по экспериментированию со стеком технологий, поскольку если мы, например, захотим сервис заказов переписать, это все-таки меньше по объему, чем переписывать
всю систему. И плюс ко всему мы как бы можем и со стеком экспериментировать, поскольку они по сети же между собой взаимодействуют. И, в общем-то, наплевать. Хоть там один компонент на плюсах написан, другой на гошке, ну, типа, они по сети общаются без разницы. Понятное дело, что зоопарк технологий разводить, ну, такая себе история, вот, но какая-то вариативность в этом плане есть. 1, 2, 3 там языка. Вот. Ну и локализация проблем, конечно же, лучше. То есть ты ищешь проблему не вот в этом гигантском монолите, где же оно тут произошло, а в небольшом сервисе. И это просто ускоряет время поиска проблемы этой. Вот. Но код такой вроде вдохновился всей этой историей, но приходит в свой отдел разработки и видит вот следующую картину. Монитор разбит с его гениальным дизайном, и разработчики срутся друг с другом. В общем-то, один рассказывает, как эту дичь тестировать непонятно, когда у тебя система там из кучи микросервисов, они как-то по сети там взаимодействуют. Тоже там непонятно, что с продом, кто куда что катит, потому что, ну, цикл релизный же сократился, и они все быстренько катят в прод, time to market сократился, они могут каждый день, там, не знаю, по 5 раз в прод херачить. Ну, короче, код смотрит на эту всю историю, тут еще и один код вообще помер со страху, говорит, я, говорит, не знаю, оплата прошла, заказа нет. Ну, то есть в одной базе данных у одного сервиса эти данные есть, у другого нет, все разъехалось к хренам. Ведь есть же паттерн, что нужно каждому микросервису свою базу данных, но оно все нафиг разъезжается. Как это все дело согласовывать? Ну, короче, разработчики, которые работали у него над монолитным приложением, столкнулись с реальностью микросервисов. И там не так все сказочно, как было на картине с плюсами, потому что есть и минусы. И тут важный момент. Вот это, кстати, картиночка из статьи Мартина Фаулера, который писал в свое время, ну, он много пишет, и писал, и пишет про микросервисы, и он как раз-таки отмечает то, что вот именно выбор, что использовать для вашей системы, монолитную архитектуру или микросервисную, во многом зависит еще и от сложности самой системы. Потому что если у вас система несложная, ну, я не знаю, какой-то пет-проект вы там делаете, ну, вам, вот вы задолбаетесь эту инфраструктуру для микросервисов выстраивать, вам реально проще всего один репозиторий захерачить, там какой-нибудь на GitHub Action какой-нибудь деплой настроить, и все у вас раскатилось. Вот, но в какой-то момент вот эта вот сложность растет, и монолитная система, которая зеленым обозначена, да, производительность этой системы начинает падать по обозначенным выше причинам. Просто там не вывозит горизонтальное масштабирование, в прод дольше катит и так далее. И в какой-то момент микросервисы начинают в этом плане спасать. Но тут тоже надо понимать, что там все не бесплатно, все с оговорками и так далее. То есть нельзя так сказать, что однозначно, да, микросервисы рулят всегда, когда есть сложная система. Вот. Отсюда, в общем-то, он выделил минусы, следующий наш код. Говорит, во-первых, сложно разделить систему на микросервисы адекватно, потому что есть ряд проблем с этим. Во-первых, может быть такая ситуация сложится, что у вас получится не система из микросервисов, а распределенный монолит. Это бывает такая ситуация, когда у вас микросервисы, они друг за друга слишком сильно зацеплены. То есть один падает, другой падает, они там очень сильно друг с друга как-то логика у них переплетена. Короче, тот же самый монолит, только просто по сети распределен. Вот. Во-вторых, есть еще, ну, много разных таких технологий, как там правильно делить, там по доменным зонам, там, не знаю, исходя из бизнес-фич и так далее. Вот. И в эту кассу, в принципе, если вы задаетесь такими вопросами, неплохо ложится какой-нибудь там все вот эти подходы чистой архитектуры, domain drive design и прочие вещи, которые как раз и регламентируют историю, что нужно стараться микросервисы выделять не знаю, не по размеру, что типа, ой, микросервис должен там быть 500 строчек, не больше, а то это уже не микросервис. Есть вот такие странные, да, тейки. Или там типа, его должны разрабатывать 2 человека, или как там, микросервис должен уметь разрабатывать команда, чтобы накормить которую нужна одна пицца, да. Нет, лучше исходить из именно бизнес-фич, то есть смотреть какими-то доменами. То есть если у вас есть какая-то потребность обрабатывать юзеров, да, ну вот, у вас сервис за юзеров отвечает,
отвечает. Если у вас есть какая-то история с заказами, у вас заказами отвечают. И как бы не обязательно, что этот сервис будет маленький. Просто вы четко делите роли в этой вашей системе, кто за что отвечает. Ответственность, грубо говоря, распределена. И тут вот прям какого-то универсального совета быть просто не может, потому что все зависит от специфики бизнеса, от специфики компании и так далее. Поэтому тут перед всеми этими распилами надо реально сидеть и продумывать варианты архитектуры. И более того, скорее всего, что-то не учтется, и в дальнейшем просто придется переделывать. Ну, то есть, условно, бывает такая ситуация, что ну, вы такие, сделаем тут 2 сервиса, потом такие сделали, и такие, а в целом, ну, можно и в один схлопнуть. Просто ну, что-то было непонятно сначала, какие-то новые обстоятельства возникли, делаете. Ну, или другая ситуация. Вы делаете какой-то функционал в рамках одного сервиса, но потом этот функционал начинает наращиваться, и вы понимаете, что из этого функционала вполне себе выделяются 2 новых независимых сервиса. Тоже вариант. И как раз-таки разработка в стиле там чистых архитектур и прочего, она позволяет вам оставить потенциал, что ли, для маневра. Ну, банально просто проще будет растащить эту логику внутри приложения, да, на несколько сервисов. Потом, опять же, смотрите, какие минусы возникают. Трудности распределенных систем. Их предостаточно. Во-первых, как разрабатывать, как это дело вообще тестировать, ну, в смысле, дебажить хотя бы локально, если у вас функционал за 2 сервиса завязан. Надо как-то 2 сервиса у себя на компе поднимать, чтобы они там по сети общались, это все вот реально так как-то функционировало. Тестировать тоже не особо понятно. Вы же типа... Как будете? Мокать, что ли, вот эти зависимости сетевые? Или как-то все-таки договариваться с соседней командой, чтобы она нам какие-то фальшивые данные предоставляла? Деплой тоже это, ну, требует определенной настройки всего этого окружения, чтобы куча сервисов деплоились одновременно, куда-то там все эти контейнеры сбилжены в регистри клали, там, не знаю, в кубер залетали и бла-бла-бла. Короче, опять же, требует отдельных специалистов, DevOps-специалистов, которые грамотно все могут это сделать. А это бабки. Соответственно, ну, мы уже начинаем понимать, что если проект маленький, нафиг вам вся эта свистопляска с микросервисами, вы тупо бабла всадите дофига. Дальше, значит, что у меня написано? Развертывание функций, которые охватывают несколько сервисов, трудно и требует четких согласований между владельцами. Ну да, это классическая история, да, когда какой-то сервис меняет контракт, если он там, не знаю, не согласовал все это с соседней команды, которая к ним ходит, там все к хренам разломается. Но это, опять же, про вопрос про применение best practice всяких в разработке, что контракты мы не ломаем, мы создаем новые тогда, если у вас что-то кардинально поменялось, второй версии и так далее. Опять же, не просто решить, когда уже пора переходить к микросервисам. Ну, типа, где вот этот вот, там же нет вот этого четкого значения, да, что типа, вот, мы написали столько строчек кода в нашем монолите, пора. Ну, все, опять же, на каких-то метриках строится. Если у вас жестко проседает что-то, вы видите, что у вас существенно там темпы разработки понизились, стабилити у монолита грохнулось, ну и вот всякие такие вещи можно обращать внимание. Новые сервисы, очевидно, снижают доступность системы. Почему это происходит? Потому что микросервисы, они общаются по сети. А где есть сеть, там есть возможность того, что что-то где-то лаганет, ну где-то там по тайм-ауту что-то отвалится, где-то доступность провафлится. И вот, например, если у вас вместо одного монолита, который пользователю отвечает, да, и он такой, у меня стабилити, не знаю, там 99%, 99,9%, да, процентов, ну хорошо, не знаю, в относительных числах, 0,99, вот так вот назовем, стабилити, то если вы распиливаете на 2 сервиса, которые друг друга ходят, то у вас получается в одном сетевом взаимодействии 0,99 и во втором 0,99. И чтобы общую стабилити посчитать всей системы, нужно перемножить эти числа, и число получится меньше, чем 0,99. Вот. Ну, как я уже говорил, инфраструктура нужна куда более сложная. Ну и какое же веселье будет с транзакциями? Это как раз-таки к вопросу о согласованности данных. Когда у нас изменение значение какого-то там, не знаю, того же самого заказа затрагивает модификацию данных в разных сервисах. У них же своя у всех база данных. Вот. И нужно как-то это все аккуратненько сделать, чтобы плюс-минус все согласовано было. Короче, дофига минусов. Как, в общем-то, и плюсов. Ну, такое противоречивое решение. Ну, вот он позвал своих разрабов, и они такие, так это что теперь, кабанчика, что ли, читать? Ну, наверное, давайте поставьте лайк, да, как говорится, или плюсик в чатик, кто читал кабанчика. Кабанчик — это, по-моему, наше все в распределенных этих системах, высоконагруженных. Другой говорит, а меня что, теперь уволят, что ли? Я ж монолитный программист, а тут какие-то микросервисы, я еще ничего не понимаю, прот уроню.
Говорит, ну, этот просто констатирует базу. Говорит, кажется, будет больно. Ну, это правда. Ну, а код в шоке просто. Говорит, что делать-то будем? Ну, что я могу сказать? Это у нас новая глава в нашей эпохальной саге. Микросервисы, скрытая угроза. Ну, а раз скрытая угроза, нам поможет космический корабль, очевидно, да? Который нас всех спасет. Он тут кринжанул, сидел так. Давайте, нормально, да, кринжа навалил. Короче, это просто был лол-кек. В общем, он сидит такой и говорит, ну, в общем, первая проблема как раз-таки вот мы, которую обсуждаем, да, что у нас может быть слишком запутанная система, и все это превратится в микросервисный монолит, распределенный монолит, который я как раз упоминал. От этого нужно исходить, избавляться, да, теми способами, которые я озвучил, ну, типа, адекватно планировать дизайн системы, постоянно можно, знаете, даже как сказать, вот есть вот это вот continuous integration, continuous delivery, типа непрерывно мы все это там изменяем, данные в прод тащим. И я бы тут еще сказал, как там проектирование по-английски? Ты знаешь, как ну, короче, непрерывное проектирование у вас еще должно быть, потому что нужно всегда считывать фидбэк с каких-то метрик, адекватную ли вы систему построили, а может лучше можно, и задумываться о решении. А давайте тут, может, что-то перерефачим, а давайте тут что-то переделаем. Вот. Ну, тоже в меру, понятное дело. Вот. Следующий момент. Это у нас декомпозиция. Как раз-таки, ну, это связанные вещи с тем, что я говорил. Как это все правильно распределить? В очередной раз напомню, что в микросервисах есть вот этот принцип, что у каждого микросервиса своя база данных, и только он может туда ходить. Соседний сервис не может в эту базу данных ходить. Он может ходить в нее только посредством API. Вот, и декомпозиция это реально, ну, в какой-то степени даже искусство, наверное, да, потому что ты опыт начинает влиять и все такое, а опыт проявляется как? Ну, типа, вы работали, попробовали так, поели говна, и такие, блин, надо как-то по-другому, попробовали по-иначе, и у вас какой-то вот уже начинает накапливаться опыт, в каких ситуациях, что лучше тут делать. Книжки, конечно, тоже здорово читать, это помогает расширить эрудицию, вот, но все равно опыт это не заменит, потому что в книжках на каком-то конкретном примере это все показывается, вы встречаетесь немного с другим, и такие, опа, а давайте попробуем так. А оно херакс и не сработало. А может, это вообще миллиард факторов, которые сошлись, и в следующей ситуации вообще все по-другому будет. Вот, такая вот ситуация. Так, давайте тут на этом моменте небольшую паузоньку сделаем, я чатик полистаю, а то вы там дофигища написали. У вас уже 132 человека, обалдеть. Это радостно. Так, сейчас почитаем. Та-да-да-да-да-да. Тут спрашивают, куда донатить. Так, очевидно, заходишь на сайт курса, покупаешь курс, вот весь донат. Подписываться на Бусти. Подписываться на Бусти, да, да. Ну, я, кстати, тут планирую контентик на Бусти начать творить. Интересный. Поглядим. Так. По шкале от перекодирования битов на C и DSL на Scala, где Go? Что? Я не знаю, где Go. Go в лидерах, очевидно, в топе. Будет ли курс по конкуренции в Go? Ну, не знаю. Может быть, можно подумать об этом. Тут у нас за монолит воюют, ну ладно. Темы просто мед. Запись будет, конечно, да. Бла-бла-бла. Лайкать идут. Да, кстати, надо не забыть лайкнуть стрим. Кто еще этого не сделал, это интересно, это важно, это полезно. Рекламы в первые 5 минут. Реклама? Это что ли, типа, авиакэтс? Авиакэтс — это разработка кота. Авиасейлс тут совершенно ни при чем. Да, авиасейлс, ну, непорядок, я считаю. Без фото кота с чашкой кофе на соевом молоке история неполная. Неплохо. На первой работе на плюсах проект билдился минут 40. Ну, кстати, у меня такая же ситуация была. Я со своим компом пришел, с ноутом, который там еле жил. Склонил проект, и он все, и он там билдил. А я еще как бы тупой был. Я там, знаете, какие-нибудь ошибки делаю, типа из серии, как-то там переменную не так прокинул, и, ну, какие-то идиотские вещи делал. И чтобы понять, что я дурачок, мне нужно было бы полчаса ждать. И я такой, господи. Ну, потом выдали нормально ноут. Докер — это короткая шапка. Эти вот шапочки подвернутые, это докер называется. Серьезно? Да. Жестко. Эфир я не сохраню, я как отдельную видеозапись залью завтра, послезавтра. Continuous Delivery, доставка пиццы. Неплохо. Будет еще Коткинс Delivery какой-нибудь. Коту надоело быть
Кем? Леймом? А что такое лейм? Ну ладно. А, тут он уже, ты написал, да? Ладно. Continuous Delivery Club. Чем больше микросервисов, тем сложнее коту перекусить все провода. А, шаришь. Нормальная тема. Так, что тут у нас дальше? Что по поводу других вариантов распределенных систем? С какими-то вариантами сталкивался? Если да, то можешь поделиться опытом. Не, меня миловало другие варианты. Ну, там есть же вот эти еще всякие SOA-системы, которые ну, что-то типа прообразом микросервисов являются, что типа мы как-то делим вот это на доменные зоны, тут вот он сидит, он перекрестился, кажется, он тут с ними очень хорошо поел. Вам не надо. Да-да-да. Так, тут угорают, что коты тут у мамы просили спросить. Так, ладно. Так. Гений на том, кто делал эти стики. Стики, в смысле? Эти, что ли, по подписи? Облачка вот эти. Так в смысле, кто делал? Я делал. Так, каждую функцию нужно выносить в микросервис и деплоить на отдельном серваке. О, просто база, да. Потом приходят люди такие, господи, почему у нас 283 микросервиса? А что вы делали? Я сделал крут. Так, мы будем использовать общие контракты из продабафа. Где мы будем использовать? Ну, можем использовать. Есть такая опция. Транзакциями безумное веселье. На фронте же есть свой сторидж. Это связанные тезисы или как? Я не понял. Ну, транзакциями, да, определенно Или весело. там, типа, можно ли считать, что фронтенд и бэкенд это два микросервиса? Это, знаешь, как это говорят в книжках умных? Это два уровня. Ну вот, да, я про это. Так, мы сейчас фронт в бэк эмбеддим CI/CD. Ну, why not? Ну, если там своя специфика у всех. Мы тут сейчас вообще тоже интересные вещи делаем с фронтом. Ну, там это у нас, короче, мы тут решили вспомнить нулевые. Чисто на голом JavaScript какой-то шаблон генерится. Страницы всякие, знаешь, там регистрации и прочее. Ну, там они лайтовые, нам удобно просто их там наполнить содержанием из ну, бэка, по которым знает, и все, и типа фигачишь. Я на твоем канале кому-то кабанчика советовал. В моем ну это круто, да, кабанчик нормально. Кабанчик, ну скиньте человечку. Да, вот. Да, просто книга с кабанчиком. Если увидите бутылку вина с кабанчиком, ну, это, в принципе, тоже неплохой выбор. Это там самое приложение. Да. Лучше ByteByteGo для начала. Так а что ByteByteGo? Он же про систем дизайн. Ну если в этом контексте, да. Как там, у тебя же там она стоит. Да-да-да. Кабанчик база, говорят нам. Господи, у меня опять слетели комменты. Давайте я еще что-нибудь почитаю еще и продолжим. Микросервисы топ, но раздражает катить 100-500 релизов с каждым микросервисом, когда ИБ платформа требует обновить зависимости. Это да, это есть такая тема. Вот. Ну, у Авито, кстати, есть эта тема, которая автопиары создает, и ты типа... Тебе остается только смержить, по сути, с какой-нибудь веткой по соседству, ну или отдельно херачишь. Олег, привет, очень хочется посмотреть. Суббота и виски не позволяют мне это сделать. Хорошо, что будет запись. Ну, ты там держись. Главное, чтобы они не взяли над тобой шефство, это этот вискарь. А если один монолит подключается к другому по API, это микросервисы? Ну, в принципе, да, как там это. Если это крякает, если это видео... Утиная тебе. Да, выглядит как утка. Это если это звучит как утка, то это, наверное, утка, да? Это такие, знаете, плохие микросервисы, да? Bad practice. Это макросервисы нам говорят. А еще же есть, знаете, наносервисы, есть такая модная тема. Нулевые — это пыха. А как у вас поддерживают консистентность данных в БДшках? По сути, эта проблема в разы усложняет внедрение микросервисов. Разве нет? Об этом мы поговорим позже. Погнали дальше. В Озоне тоже есть генератор МРФ, нам сообщают. А я когда там уходил, еще они только запилили его. Я помню, они его тестили, короче, и нам прилетело в этот Mattermost эти 40 уведомлений, такие, у вас пиар. И мы такие, господи. Генератор МРФ. Ну, типа, у тебя есть какие-то платформенные зависимости, вот, и они такие обновили. И чтобы не было такого, что, типа, знаешь, там кто-то жестко отстал, они в каждом сервисе какой-то там проходит их тулза, обновляет автоматом в проекте и создает pull request с этим изменением, и тебе остается только смержить, по сути. Вот. Ну что, погнали. Какие у нас еще проблемы? А проблем-то вагон. Код сидит в предвкушении. Ну, надо настроить flow CI/CD.
В чем суть-то? Суть в том, что у нас, когда мы разрабатываем приложение и хотим так вот релизиться, да, каждый, я не знаю, день по нескольку раз, даже в рамках одной команды, нам неплохо было бы весь флоу, который код проходит от компа разработчика до рабочего сервера, автоматизировать по максимуму. Поэтому всякие там контроли версий, то есть там мы в Git запушили, в GitLab какой-нибудь, неважно, да, он сохранился все автоматически. Потом это запустили скрипты, которые билдят все это дело. Там, не знаю, докер образ собирает, линтерами проходятся, юнит-тесты запускаются. Потом из registry берется сбилженный этот кусок, как это, господи, образ, деплоится в тестовую какую-нибудь среду. Там либо тестировщики, ну, когда если только начинает разработка, да, они там руками сперва могут потыкать, потом они должны еще автотестами по-хорошему покрывать, ну, чтобы вот уже существующий функционал каждый раз при каждом деплое не проверять, что он там не развалился, а просто автоматически проверяются. Тоже типа кодом нафигачили на питоне или на Go, на чем хотите, на Java, смотря какой язык. Вот. Ну и когда типа все убедились, деплоим в продакшн. Ну и в продакшне тоже там разные стратегии деплоя. Есть там зеленый-синий деплой, когда мы там пытаемся подменить существующую версию, которая в проде, новой версии. Есть канареечный деплой, когда мы по процентам выкатываем, типа раскатить новый функционал на 5%, на 10%, на 20%. Смотрим по метрикам, все нормально, нет. Если все нормально, то херачим в 100 и идем чилить. А потом нам прилетает инцидент. Вот. Ну, в общем, вся вот это вот тоже построение всего этого пайплайна разработки, пайплайна доставки даже, я бы так сказал, оно тоже ложится на плечи отдельных специалистов, тоже их можно назвать общим словом девопсы, да, вот это что-то там, инфраструктурные чуваки. Получается, их нужно нанимать, им нужно платить бабки, и все это вот, весь этот деплоймент организовывать. Код такой, окей, хрен с ним, деплоймент организуем, что еще вы нам приготовили в ваших микросервисах этих? Есть такая вещь, как сервис Discovery. Фишка ее состоит в том, что, смотрите, у нас, мы же говорили, что микросервисы круто там масштабируются, все такое, да, и поэтому чаще всего в продакшн держат не одну копию приложения, а несколько копий. Это логика очень простая. У вас они могут находиться даже на разных серверах, ну, если мы нагрузку будем распределять по нескольким копиям приложения, у нас совокупно вывезется больше трафика. Вот. Но есть нюанс, который связан с тем, что, ну, к примеру, у нас есть какой-то сервис с заказами, да, и он там что-то обрабатывает, и он хочет, когда он заказ обработал, послать сообщение, обратиться к сервису нотификации, что типа, чувак, отправьте на нотификацию пользователю, смс или еще куда-то. Вот. И он такой, ага, откуда я узнаю, где этот сервис нотификации? То есть нам по факту, чтобы обратиться, нужно знать IP-шник и порт. Но учитывая, что микросервисы, они постоянно редеплоятся, то есть новые какие-то версии выкатываются, то, очевидно, поды, ну, если мы в терминах Кубера говорим, они, короче, помирают, новые создаются, и IP-шники постоянно меняются. Как в такой среде, типа, уследить за всем этим делом. И тут как раз на помощь приходит сервис Discovery. Сервис Discovery — это, по сути, вот механизм поиска вот этого адреса, куда обратиться. И вот этот сервис Discovery, он бывает двух видов. Он бывает серверный и клиентский. Клиентский состоит в том, что у нас в целом есть какой-то registry, какое-то хранилище, которое, там какая-то BD-шка под ним, которая хранит, ну, условно говоря, мапка такая, да, для упрощения, название сервиса и список его IP-шников, которые есть. Вот. И когда, допустим, какой-то клиент хочет сходить в соседний сервис, он сперва идет в этот registry, такой, а что там по адресам? Он ему, короче, присылает этот список, и тот такой, окей. И дальше там на самом клиенте реализована логика балансировки нагрузки, там, не знаю, раунд-робином или какими-то еще вариантами, и он балансирует. Плюсы, короче, такого подхода в чем? В том, что у вас сетевой хоп меньше, ну, в смысле, у вас одно всего сетевое взаимодействие, вы, чтобы обратиться к какому-то сервису, нам только в registry нужно сходить, и все. Но минусы состоят в том, что вам, получается, нужно на клиенте реализовывать логику балансировки нагрузки, что, в общем-то, не всегда удобно. В противовес этому есть серверная балансировка. Вы с клиент вообще ни хрена не знает, он тупой, он просто по имени куда-то ходит, и вот, и он идет не напрямую в регистр, еще куда-то, он идет вот в
условный балансер, да, какой-то там, не суть куда, какой-то компонент идет, и вот этот компонент уже, он уже идет в registry, что-то там что-то находит, и дальше роутит запрос, ну, по IP-шнику, который был найден. Плюс такого, значит, подхода то, что клиент тупой и вообще не надо париться. Типа один раз там вот этот компонент, который балансит нагрузку, написали, все классно. Вот, но минусы в том, что есть дополнительный сетевой хоп. Вы идете сперва на этот балансер, а потом еще и на registry. А если есть дополнительный сетевой хоп, то это чуть большая задержка, чуть больше риски, стабилити проседает и все такое. То есть нужно от контекста отталкиваться. Вот если, например, приводить такие общедоступные случаи, которые описаны, ссылочка будет на Хабр, в Озоне используется клиентская балансировка, там написан как раз-таки утилита, которая называется Warden, она как раз сервис Discovery обеспечивает в микросервисной всей этой среде. Погнали дальше. Он такой, окей, сервис Discovery, нормальная тема, пояснили, защитили. Но тут к нему пробегает еще один инженер и говорит, все пропало, брат, нам нужны новые функции. Есть такой паттерн в распределенных системах API Gateway. Суть его состоит в том, что у нас есть ряд потребностей. Первая потребность, например, у нас есть какой-то клиент, ну, в данном случае фронт, там, да, какой-то, ну, или неважно, или просто сторонний клиент, там, мобилка, не мобилка, ну, не суть важно. Тот, кто хочет нашу систему как-то за данными слазать. Вот, и не всегда, далеко не всегда, набор данных, которые нужны вот этому клиенту, совпадает с распределением данных по микросервисам. То есть в микросервисе, условно говоря, есть контракты по каким-то ручкам, они, допустим, содержат поля, ну, я не знаю, к примеру, вот есть какой-то там заказ, и вы хотите на фронте отобразить список заказов, да, вот, но при этом вы бы еще хотели туда добавить на фронте информацию о том, а было ли по нему уведомление отправлено. И получается тогда вам с фронта нужно будет идти в один сервис за заказами сперва, потом за нотификациями, их статус понимать и так далее. Вот. API Gateway, он, в принципе, может аккумулировать какие-то данные с разных сервисов. То есть, условно говоря, он какой-то API предоставляет фронту, говорит, окей, брат, я тебе предоставляю API, который ты хочешь, фронт. Но при этом я за реализацией этого API спрячу то, что я лазаю в разные микросервисы, собирая данные. Вот. Плюс ко всему, какие еще вещи может API Gateway решать? Поскольку это такой шлюз, через который весь трафик прется в нашу систему, мы можем централизованно решать задачи, которые нужно решать, в общем-то, во всей системе. Начиная там от аутентификации, убедиться, что там, не знаю, человек аутентифицирован в нашей системе, политики доступа разные, возможно, вы какие-то запросы будете кэшировать, то есть вот такие, ну, есть какой-то частый запрос, который, да, к вам летит, и вместо того, чтобы каждый раз лазать в свои микросервисы, вы просто с кэша закидываете. В этом плане, кстати, интересно, тоже могу посоветовать статью. В моем телеграм-канале я пару дней назад выкладывал в очередной раз. У меня знакомая в Озоне есть, она вот как раз писала, как они там в Озоне все это кэшами обмазывают. Вот как раз-таки фасад Озона, потому что там трафик бешеный. Рейт-лимитер можно реализовать также на API Gateway заюзать, потому что, ну, может быть, вас дедосят, да, и вы хотите отрубать в какой-то момент выше какого-то порога, иначе у вас там все расплавится. Тот же самый мониторинг там можно смотреть. В общем, очень полезный такой паттерн. Его часто еще в связке употребляют с реверс-прокси, но просто реверс-прокси, он немного, как сказать-то, API Gateway над множество реверс-прокси. То есть реверс-прокси предоставляет все то же самое, что API Gateway, просто API Gateway еще дополнительно всякие функции предоставляет. Но я ссылочки скину почитать. В общем, если будет интересно подразобраться подробнее, то увидите. Так, API Gateway. Он такой, окей, Gateway хорошая тема. Заодно и клиент не будет знать, куда там внутри мы лазаем за своими данными. Безопасненько. Но тут, конечно, да, наверное, у кого-то может возникнуть мысль, что это bottleneck, типа узкое горлышко нашей системы, и в целом единая точка отказа. Но тут уже к вопросу о том, как мы будем отказоустойчивость API Gateway создавать. Может быть, какой-то балластный API Gateway повесить. Ну, то есть еще одна копия API Gateway, которая просто сидит без трафика, но если этот грохнется, на него весь трафик переведется. Может быть, просто сразу их несколько копий, и между ними балансит трафик. В общем, вариантов много. От контекста, опять же, все будет зависеть, как вам удобней.
Кот решил после всех этих новостей сходить в отдел мониторинга и спросить: ребят, ну а вам-то что надо? Какие у нас потребности в нашей системе в мониторинге в целом? И ему там напихали пачку сразу требований. И говорит: во-первых, неплохо было бы метрики собирать, потому что метрики, они, во-первых, могут показать техническое состояние системы, как там CPU жрется, как оперативка расходуется, как сетевая нагрузка и бла-бла-бла. Потому что если там, не знаю, горутина какая-нибудь потекла к хренам, то вы запалите это, у вас там память начнет выжирать. Вот. Во-вторых, безнадовые метрики бывают. То есть, нужно же отслеживать, сколько заказов там было, сколько человек зашло на сайт, какая конверсия и бла-бла-бла. Аналитики тут прибегут радостные. Нам нужны данные, больше данных, чтобы мы свои нейронки обучили и втюхивали эти кошачьи авиабилеты вам с утроенной силой. Дальше нас, конечно, интересуют дашборды всякие в Графане. Разумеется, чтобы это все более визуально было, потому что метрики, числовые, окей, но не всегда это удобно видно, лучше нарисовать. Плюс ко всему, к метрикам также относится история с алертами, поскольку если у вас есть понимание четкое, что, к примеру, ваш сервис не должен на 50% запросов пятисотить, то неплохо бы тогда алерт повесить, чтобы он загорался и куда-то там, не знаю, дальше по вашей логике звонил бы, например, кому-то, на почту писал, в чатик куда-то падала эта информация, что типа: чувак, кажется, с системой какая-то шляпа. Логи, конечно же, нужны, потому что те же самые метрики, они детектируют проблему, но если вы в приложении нормально прологировали всякие действия, то вы с большей долей вероятности поймете, что в целом происходит, где конкретно проблема случилась. Трейсы нужны. В распределенных системах, мне кажется, без них очень тяжко. Трейсы, если кто не знает, это, можно сказать, да, хлебные крошки, которые оставляют за собой запрос. Типа, если у вас идет запрос вот с клиента, да, он попадает в какой-то микросервис, а тот микросервис идет во второй, тот в третий, тот в четвертый, в пятый и так далее. И так вот распределенный запрос такой получается на 10 микросервисов. Тот трейс, он в итоге формирует картинку того, пути, по которому шел запрос. Сколько времени он в каждом микросервисе тусовал, была ли ошибка там какая-то, может, какая-то дополнительная информация. И так вы тоже сможете быстрее локализовать проблему, потому что вполне вероятно, что за эти 10 сервисов отвечают 10 разных команд, и надо понять, кому звездюлей-то вставлять, да, где там что чинить. И алерты, вот я уже упомянул. Короче, все это observability, наблюдаемость нашей системы. Он такой говорит: окей, все обмазали всеми паттернами, сколько можно уже. И тут коты приходят, разработчики его говорят: да, так-то и все так, но вот с базой данных-то как бы проблемку-то так и не решили. Там вот есть определенные моменты, что вот данные-то разъезжаются к хренам. Как вообще работать-то с базами данных? Там-то, говорит, мы в монолите что? У нас была одна база данных, мы такие в нее херачили и вообще бед не знали, а тут их куча. И он говорит: тут, знаете, в общем, ситуация следующая. Во-первых, хотелось бы еще сказать, что проблема у них не только в том, что данные разъезжаются, а еще и в отказоустойчивости. Тут, конечно, написано про согласованность, но я еще просто добавлю офф-топом небольшим, то, что неплохо было бы резервные копии баз данных держать. Это, конечно, относится и к монолитной архитектуре, но я как бы расширяю кругозор ваш, если вы вдруг не слышали про то, что есть репликация, когда мы просто держим копии наших баз данных на разных серверах на случай, если там кто-то, не знаю, отвалится или мы данные потеряем. И вот как раз реплики бывают разные. Бывает синхронная реплика, бывает асинхронная реплика. И разница состоит в том, что мы всегда пишем, если мы берем вот эту систему классическую с одним мастером и кучей реплик, то мы всегда пишем пишущую нагрузку, всякие вот эти create, delete, апдейты мы херачим в мастер, а читающую нагрузку мы на реплики распределяем, чтобы, опять же, нагрузку снизить. И обычно вот в таких вот веб-приложениях, да, вот этой читающей нагрузки существенно больше. Просто там обновляют страницу. Вот. И когда мы пишущую нагрузку делаем на мастер должен распространить изменения в базе данных на другие реплики. И вот если реплика синхронная, то он сперва засылает данные на синхронную реплику, убеждается, что данные там адекватно сохранились, там прилетает подтверждение, и только после этого он записывает в мастер и говорит клиенту, что все, данные записались. Если не получится записать их в синхронную реплику, ничего не запишется. Вот ошибка просто выведена наверх. А в асинхронной репликации другая история. Он в мастер пишет, засылает информацию в асинхронную реплику, но вообще не ждет никакого ответа.
и сразу отвечает. И вот, и тут как раз получается вот эта история про два стула. Наверное, слышали про CAP-теорему. CAP — это типа акроним Consistency, Availability, Partition Tolerance. Суть, в общем, в чем? Типа, если у вас расхерачило интернет, ну, в смысле, вот это сетевое взаимодействие между репликами, то у вас есть два стула. Первый стул. У вас, короче, сохраняется согласованность данных, но доступность начинает просасывать. Почему? Потому что вы не даете записать в мастер ничего нового, потому что у вас синхронная реплика недоступна, но и согласованность данных не теряется. Вы в мастер же не пишете, и в ту не пишете, потому что она недоступна. Вот. А второй стул — это доступность системы. Вы такие: я так-то данные отправил в синхронную реплику, то, что они туда не долетели, ну, сорян. Зато вы ошибку не отдали из мастера, но согласованность может разъехаться. Вот, и обычно в таких системах, когда, короче, не супер критично, вот эта вот вся история с перманентной такой вот мгновенной согласованностью, и используют термин eventual consistency, то есть типа конечная согласованность. Как раз-таки она говорит о том, что у нас вот прям в моменте может что-то разъехаться по причине того, что там что-то до синхронной реплики не долетело и так далее. Но мы такие: ну окей, типа, если вот человек сделал заказ, ну подумаешь, у него там 10-20 секунд будет показываться статус неправильный, потом покажется нормальным. То есть eventual consistency говорит о том, что в конечном итоге данные согласуются. Просто может быть какая-то задержка. Все. Далее. По поводу еще согласованности данных и вот этих вот распределенных транзакций. У каждого микросервиса своя база данных, и нам нужно внести изменения в несколько баз данных, которые относятся к разным микросервисам. И все это должно быть транзакционно, ну, чтобы все это было там, как говорится, адекватно. И тут разные есть паттерны. Есть двухфазный коммит, есть саги, которые, в общем-то, на экране переведены. Они проблему решают плюс-минус одну и ту же, но разными путями. Давайте вот про саги поговорим. Сага — это, короче, цепочка локальных миграций. Ну, то есть вы... Ой, миграции, господи, транзакций. Вы же примерно представляете, да, как там вот всякие транзакции в микросервисах мутятся. Ну, не в микросервисах, просто в коде. Когда с базой взаимодействуешь, транзакцию мутишь, да. Вот. И там, короче, логика такая. У вас в каждом сервисе есть код, который, ну, типа, накатывает миграцию, код, который откатывает миграцию. И получается следующая история, что у вас транзакция должна затронуть, например, 3 сервиса. Вы в первом, короче, ее накатываете, если все окей, вы просто в какую-нибудь там очередь сообщений пуляете сообщение, что все, я накатил, следующий давай, читай. Второй сервис слушает какую-нибудь очередь, такой: о, пора, накатывает сам. Если, короче, у него не получилось накатить, он присылает сообщение вот это фейловое, ну, тоже вот очередь сообщений. Первый сервис такой: опа, не получилось. Значит, он те изменения берет, откатывает, и все, как бы, согласованность появилась. Но на какой-то момент она может, ну, не быть, потому что в первом же уже накатились данные, а во втором еще нет. Но если все окей, то просто второй тоже пошлет сообщение, третий накатит, и вот они как бы немного в разное время, но в конечном итоге накатили эти изменения. И вот эта сага бывает просто двух видов, она либо называется хореография, либо оркестрация. Хореография — это когда вот то, что я описал, нет никакого внешнего наблюдателя, они просто друг с другом обмениваются сообщениями, и все. А в случае оркестрации есть просто еще один дополнительный вот этот оркестратор, который сообщает каждому из сервисов, когда его очередь с транзакциями работает. Ну, то есть, типа, он на себя берет роль вот этого компонента, который решает, какой будет порядок накатки миграции. Но обычно, конечно, с сагами это, ну, они прикольные, мощные, позволяют, в общем-то, добиться желаемого результата, но это крайне непросто. Сложность системы, конечно, возрастает с использованием этих штук. Так, давайте еще сделаем небольшой перерывчик на почитать чат. Так, смотрим. Походу, у Олега чат только на интересные сообщения, а не на все. Ну, у меня, знаете, тут иногда слетает. Если что-то важное, дублируйте. Я сказал, дублируйте. Не подублируйте, Господи. надо дублировать базу данных. Да, дублировать. Это база. И кринж тоже надо дублировать. Так, канарский деплой, чтобы почилить. Неплохо. Может, еще мальдивский деплой, да? Канарейку для кавки в Авито сделали? Ой, я не знаю, я не занимаюсь таким.
Так. Админ, ты пьян, иди проспись. Он чайный пьяница. Прям как Баста. Так, балансировщик это Nginx или Гошный? Так они разные бывают. Ну, типа, балансить-то можно чем угодно. Это уже от специфики зависит, кто что юзает. Так. Почему админ пьян? Он же телеграм-канал мы рекламирует. Это же вот прям то, что нужно. Так, привет всем, привет тебе. Еще мастеру неплохо бы кэши планировщика прогревать. Но это уже, да, это уже нюансы пошли, как там с базой работать, это я согласен. Так, что-то сложно стало. Ну, так ты тоже говорил, что будет легко. Кот вон уже тоже в шоке. Он такой думал, сейчас я как модный парень, знаете, микросервисы залетел тудым-сюдым, и все готово. А на деле оказалось все существенно сложнее. Это, знаете, я тут рекламный пост этого открытого урока делал, и там один чел, короче, такое ощущение, что кто-то его жестко обидел в этих микросервисах, он такой написал что-то из серии: вы еще молодые, наконец-то, когда-то вы поймете, что микросервисы, они вообще говно, ничего не решают, это просто ужас, это смрад. Вот, потом, короче, оказалось, ну, я вежливо написал, говорю, ну, типа, от контекста все зависит, все дела. Вот, он говорит, да я просто сейчас пришел в компанию, тут вот эти вот говнокодеры, Java-сеньоры нахерачили вот этих наносервисов, я теперь их мерджу, ну, это просто убожество. Я говорю, так, ну, получается, проблема в людях, а не в микросервисах. Так, запись будет на этом канале. Все так. Вообще круто. Что происходит? Где тот чел с виски? Чел с виски, ну, видимо, он счастлив. Мы тут голову ломаем. Лучшим из миров. Да, лучшим из миров. Мы тут голову какими-то сагами ломаем, а он чилит спокойно себе. Про сессии что ты будешь рассказывать, был бы рад послушать. Про сессии, ну, можно в конце, когда вопросы на ответы пойдут. Ну, ответы на вопросы. Вот. А так запланировано не было. Давайте, погнали дальше. С сагами разобрались. Кот уже просто в шоке. Вот, смотрите, кот уже просто охренел от происходящего. Говорит, что с этими микросервисами не так. Ему говорят, ну тут, в общем, вот такая вот еще история есть. Есть такая штученька, как сервис Mesh называется. В общем, сервис Mesh – это технология, которая обеспечивает более гибкое взаимодействие между микросервисами и прочим. Например, ну, короче, классический вот эта схема сервис Mesh, она строится из двух компонентов. Data plane и control plane. То есть какая-то, ну, не знаю, как компонент управления и компонент вот этих данных. И обычно, ну, если мы вот в терминах кубера говорим, то есть под, там контейнер с приложением есть, и рядом с ним еще один. Кто слышал эти термины, сайдкар называется, вспомогательный, короче, контейнер. Вот. И он по факту становится, ну, он на себя принимает весь трафик, который идет в контейнер, что-то с ним может делать, и потом в контейнер посылать. В контейнере там наша логика отрабатывает, идет ответ, и он опять что-то может с этим трафиком делать. Вот. И удобство такой штуки состоит в том, что есть важные вещи, которые нужно, в общем-то, имплементировать в микросервисах, но они бы код сильно захламляли, потому что они, во-первых, однообразные во всех местах, копипастить туда-сюда не очень удобно, во-вторых, в целом, ну, не очень удобно это поддерживать. Вот. И мы такие компоненты можем выносить вот в этот сайдкар. Какие это компоненты? Во-первых, это все, что связано с безопасностью. Всякие МТЛС как раз-таки могут на этом сайдкаре обслуживаться. Сбор метрик может там происходить. Может быть, опять же, рейт-лимитер на уровне подов какой-нибудь вы навернете. Что там еще может быть? Ну, в общем, вот эти все вещи, которые мы ранее озвучивали, в принципе, их сюда можно запихнуть. Плюс ко всему еще сервис Mesh прикольная тема, когда вы еще роутить трафик можете. Ну, опять же, вот мы говорили про сервис Discovery, да, что типа нужно находить, куда вообще там послать этот запрос. Вот. И, к примеру, у вас есть какой-то мастер первого сервиса, вот он в проде раскатан, ну или там, ну да, в проде, допустим, да, вот, и вы хотите, чтобы, когда вы ручку этого сервиса дергали, он там, типа, по своей логике должен во второй сервис ходить, и чтобы он ходил не на версию мастера, а на версию какую-нибудь там, которая, ну, какой-то кастомный деплой. Ну, другая версия. Вот. И без всяких сервис-мышей вам бы там, не знаю, пришлось бы в конфиге что-то там менять, сидеть, типа, сейчас я на время поменяю адрес, что-нибудь перепутаю, вот, а с сервис-мешем проще, там просто конфигурируется это за счет API, и все, и он автоматом балансит трафик, куда вы хотите, потом меняете, вот, ну и вот как раз за счет control plane
управляются все вот эти вот прокси. Непростая технология, но перспективная. Но, понятное дело, она кучу плюсов имеет, которые я писал, но минусы тоже присутствуют, которые, в общем-то, состоят в том, что, во-первых, ну просто банально система сложнее становится, что, в свою очередь, накладывает определенные риски. Во-вторых, ну, опять же, добавляется лишнее звено в сетевом взаимодействии, которое и задержку может увеличить, и отказоустойчивость меньше становится. Но это опять баланс между тем, что у вас что-то там понизилось, и увеличилась гибкость этой системы. Так что тут не бывает, как говорится, чего-то абсолютно белого и чего-то абсолютно черного. С сервис мешем мы разобрались, и кот уже такой говорит, ну, вроде я, ну, просто все же уже сделал для того, чтобы стать лучшим сервисом. И с ним согласны. Ему вручают приз, говорит, ты лучший поисковик дешевых авиабилетов для котов разработал, красавец просто, хвала тебе и честь. Но тут к нему приходит какой-то алчный инвестор и говорит, ну давайте там как-то договоримся, у меня тут какие-то деньги есть. Но кот не ведется на эту провокацию и правильно делает, потому что инвестор-то этот был незаконно, его закрывают, а кот празднует победу, что он разработал лучшую распределенную систему на планете для животных, очевидно. Вот. Выводы, какие можно из этого всего сделать. Монолит хорош, когда нагрузка не столь высока. Ну и в целом, когда функция-то у вас тоже, ну, система сама не разрослась функционально. Микросервисы проще развивать и масштабировать, но микросервисы увеличивают требования к инфраструктуре. Стоит также соблюдать паттерны и лучшие практики построения микросервисной архитектуры, потому что если про них не быть в курсе хотя бы, то можно очень серьезно обжечься. И там данные разъедутся, и вы там будете потом собирать их, а то, может, и не сможете собрать. В общем, ужас. Ну и, конечно, все зависит от контекста. Кто знает анекдот про попугая, поймет. А кто не знает, я расскажу. Как-то раз попугая научили говорить, все зависит от контекста, и он стал архитектором.